этом мире, в котором как в рукавичке и тепло, и колко, наверняка хорошо бы чем-нибудь вроде спички и ее колючего огонька, чтобы только те, кто случился рядом, человек, собака или зима, не включили разум, покуда разом разомкнется тьма и сомкнется тьма. Я оголила окна для зимы. Перед Новым годом сбросив занавески. Галдят сороки в ближнем перелеске. У стрекотух на это повод веский. Коровья шкура встала на дыбы, на кольях, вбитых в снеговую кашу. Я стекла тру до скрипа до тех пор, покуда плод, катящий за бугор, не упадет в подставленную чашу, сиренево окрасив дом и двор. Я оголила окна, белый снег и тихий свет вошли в проемы комнат, чтоб здесь остаться, чтоб позволить помнить. На этом стуле сиживал мой дед, подзор крахмальный бабушка вязала, а чемоданчик этот по вокзалам мотался с папой, а теперь стоит, поблескивая лаком декупажным. Подумать страшно, кто-нибудь однажды всю жизнь мою вот так перекроит. Выпростались из темени матери лона сна комнатные растения, мертвые имена. Аглоонема, скиммия, сцилла, каламандин, кливия, бугенвиллия, хоя, эхмея, мирт. Гладкие, лакированные капсулы, семена снова рождают новое. Корни растут до дна. Что ты стоишь, как вкопанный, смотришь в окно на снег? Мятый, ненужный, скомканный, комнатный человек. Снова город затянут в тиски первобытной рукою мороза. Надевай шерстяные носки над строкой, умирая от тоски, и считай за окошком березы. По коричневым лезлым полам разбегаются скучные мысли. Над кварталами тучи нависли, как сгущенка со льдом пополам. В полдень выйду во двор в полусне, прихватив с батареи перчатки. Гляну вдаль и увижу, что снег все уже заметал до Камчатки. Неспящие баюкают неспящих, рассеивая полумертвый свет, опутавший беспомощную чащу. И снег уже чернеющий, ледащий, тоскует между сумрачных планет, отпущенных слоняться без контроля вдоль безучастной музыки долин,
где прячется в плену февральском воля речных потусторонних горловин. Всей музыки тугое бремя почек, то скрип, то хруст, а то слова ничьи. Трещит забора долгий позвоночник, подбадривая пленные ручьи. Безлюдность и безветренность в поэте нащупают физическое дно. Но и на том опустошенном свете по верной и космической примете найдется освещенное окно, где правит бал история событий, сообщество воинствующих нот. Послушайте, из всех своих укрытий весна неумолимая грядет. Я иду одна по городу белым-белым зимним днем, и меня встречают голуби, поселившиеся в нем. По асфальту ходят стаями, и покажется им вдруг, что уже снега растаяли, потеплело все вокруг. Нет, пускай не обижаются, далеко еще весна, просто в окнах отражается крыльев их голубизна. Но не верят птицы гордые, говорят наперебой. Я иду одна по городу, а мне кажется, с тобой.